Уважаемые зрители, вы на канале Барбекю Мастер. Спасибо за подписку, за лайки, за отзывы. Сейчас я буду вам показывать очередную работу. Это будет камин, снизу дровник, сверху камин, без всяких излишеств. Классический камин. Так я выполнил первые 3 ряда, уже видно по этим рядам, как идет основание у камина. Камин будет начинаться примерно с полуметра от пола, а сейчас формируется дровник. Камин будет закрытой дверцей, подового горения, то есть подувала у камина не будет. И колосников, естественно, тоже. Немножечко продвинулась работа. Хочу вам показать пьедестальчик, который выполнен полукругом. Так это все выглядит. Это раз. И хотел показать нюанс, который послужит дополнительному отбору тепла от задней стенки. Здесь выполнен карман, который будет выводить остаточное тепло от задней стенки, тем самым дополнительно обогревая помещение. Это детали. Благодаря этим деталям создается уют. Если не обращать внимания на подобные детали, а просто выполнять работу без дополнительных своеобразных мыслей, исполнений, это значит плохо знать свою работу. К примеру, этот момент с дополнительной зоной обогрева мне никто не говорил. Мне его выполнить. Чтобы мне его выполнить, надо произвести дополнительные работы. К примеру, надо будет отпиливать вот такие кусочки на высоту всего камина, а потом подпиливать короткий кусочек и вставочку делать. Лишние на каждый ряд лишние 2 подпилки. Это в принципе 2 подпилки немного, но в каждом ряду с 2 сторон это получается громадный фронт работ. И если избежать дополнительных сложностей, в итоге изделие будет хуже обогревать помещение, а это будет не профессионально с моей стороны, поэтому все дело в деталях. И вот в такую погоду приходится пилить кирпич. Дома пилить нельзя, там ремонт, на улице снег, метель. Вот такие будни печника. Пилить, кстати, надо так, чтобы болгарка работала не на себя, выдувала грязь, пыль, а от себя. Поэтому переворачиваем такой диск, он не может лопнуть. И щели вентиляционной пылью не забиваются. Якорь не точится, болгарка живет дольше. Вот и день сдачи моей работы. И так как дом промороженный, на улице зима уже наступила, минус 10, а в помещении небольшой плюс был. Сейчас я протопил немножечко печку, она стала испаряться. И вся эта влага осаживается везде, вот даже на фотоаппарат. В общем, влаги море, конденсат стекает по обоям, по потолку.
Давайте посмотрим. Вот ей-богу, как в бане. Вот потолочные балки, которые мокрые. Стена. Это гипсокартоновая декорация, она тоже мокрая. На обоях влагу, конечно, вы не увидите. Но то, что отсюда капает сюда, это очевидно. И в итоге, пока я прогреваю печку, микровентиляция помещения плюс вентиляция производится самой печью. Тихонечко помещение высыхает. Здесь задняя щель отоплочной камеры, откуда выходит тепло дополнительное. Хорошо, что я придумал такую штуку. Тепла очень много отсюда уходит. Возьмите на вооружение себе, если надумаете построить печь. Лишняя зона обогрева лишней не может никогда быть, поэтому извините за каламбур. И сейчас в топке остались угли. Юшку я закрыл, и тепло отсюда выходит в помещение. Чтобы помещение быстрее прогрелось, исчез конденсат. Если вы увидите испарение, вот весь кирпич испаряется. Печка работала полдня. Полдня она работала, горели буквально 3 полежка небольшим огнем, чтобы не было растрескиваний. И мы видим, как сильно испаряется кирпич, потому что между дровником и вот дровник и под печи, тут нет колосников, здесь 3 ряда кирпичей. И в общем за первый пуск печи, за то, что он весь день работала, тихонечко грелась, грелась и грелась, вся печь прогрелась весьма ощутимо. Но если смотреть на кирпич, он испаряется и по виду остается мокрым. Некоторые, конечно, уже подсыхают, но тем не менее печь, она сохнет дней 5. В моем случае надо было ускорить прогрев, поэтому я долгое время ее протапливал. Мелкими порциями. Завтра протоплю еще раз и покажу вам, как происходит горение.